Сегодня крайний день Нисянги. Время 7 утра, город уже кипит вовсю. Солнышко высоко, а мы собираемся на водопады Бахо своим ходом. Так, неподалеку от нас, от нашего отеля, ровно в конце улицы, есть вот такой вот храм. А ты не помнишь, как этот храм назывался? Блин, он не фокусирует. Можно, кстати, сейчас зайти. Ладно. Ладно, пошли на автобус. Я его реконструирую. Я туда дальше заходил, там еще не... Вот и остановка Бахо, вывеска. Вот такие вот транспорты здесь ездят. Все, автобус. Да, что, пойдем. Далеко еще 33 километра. 33? А, 3 километра это не так много. Ну, это что, Вот вывеска на дороге. Поворот туды. Горы вокруг, горки до пригорки. Такая вот вывеска. Еще поезда ходят. Идем на водопады Бахо. От дороги еще 3 километра где-то. Католическая церковь строится, либо реконструируется, непонятно, что делается. Строится, наверное, да. Строится католическая церковь. Сколько тут вер? Много, многонациональные, как, в принципе, наверное, и в России. Католики, буддисты. Основная часть вьетнамцев верят в своих родственников. Как это называется? Атеисты? Атеисты. Так, идем мы. Хорошо, что здесь местами синечек. То большой плюс. Легче идется, чем просто по жаре. Вот такие вот у них. как нас дать? У них тоже, как у нас, за городом находится кладбище. Только непонятно, они сжигают или закапывают. Вроде бы так же, как и у нас закапывают. Непонятно. У них очень интересно проходит процессия. С оркестром, с флагами и огнем. А может запись? Лёш, смотри, как зеленые бананы растут. Ты видел? Их еще прикрывают пленкой. Вон, не видишь, что ли, зеленые бананы? Вот, вот. Сейчас нарвем. Нет, пойдем, а то нам сейчас еще ружьем в жопу как застрелят с солью. А вот смотри, видишь в пакете, тут тоже бананы растут. А? Хочу. А почему бананы не взяли? Ой, смотри, сколько их много здесь. О, наверное, прошло. Не знаю, полчаса. Где-то полчаса, наверное, да, не больше. Мы уже на пропускном пункте подходим. От пропускного пункта еще, наверное, столько же чпыжить. Написано 400 где-то метров. 450. Как растет лотос. Коробочка его. Уже раскрывшаяся коробка. Вон созревает еще одна коробка. Территория. Такая вот облагороженная территория. Столики посидеть можно. Кафе рядом вот.
куда-то туда уходит. Там интересно что. Пойдем туда? Да, пошли. Потом сходим туда. А вот 1 километр. Везде есть смотровые площадки. Но сейчас засуха, не сезон дождей, поэтому тут маленькие ручейки только. Не очень активно вода идет. Так вот на протяжении всего водопада есть смотровые площадки. Такие вот. Блин, мне хочется уже окунуться. Так уже зажарилась. Сколько хрюшечек. Что написано из хрюшек? Бахо. Смотри, прикольно. Дом с травой. Ага. Семка катается на качельках. Романтик. Да, Кристина? Романтик. Как водичка? Ай. Шляпку побрать, она у тебя наискосок. Да. Леш, помаши. Если я попадаю, то не попадаю в кадр. Смотри, стрекоза какая, видел? Да. Пересох. Конечно. Одни камушки остались от водопада. Совсем пересыхает. Ну, смотри, какой камень. Не в сезон дождей делать здесь нечего. Ничего интересного, грандиозного не увидеть. Надо, когда сезон дождей. Подходим? О, тут поактивнее водичка льется. Да, нам туда надо. А? И тут обозначено, можно туда наверх подняться. Ну, здесь по камням, а там по дорожке. А? Да. Так, если туда побольше воды, то прикольно. Да, здесь полностью, наверное, затоплено. Вот здесь, кстати, и купаются. А где-то прыгают еще. Не, пойдем, дойдем что-то здесь. Да, сыкотно немножко. Снимает. Ну, что снимай? Ой, моей шапочки не пролезешь. Да, что там с препятствиями, что здесь с препятствиями. Ага, тут пилинг небольшой идет. Нет, ты, конечно, мне молодец, дал камеру. А как я буду лазить? На. Я включила её.
Вадик. Кристин, ты где? Вон Кристинка плывет. Глубоко? Идем сюда. Идем. Вы здесь вот еще чуть-чуть ко мне. Еще чуть-чуть. Еще. О, камень, аккуратно. А то рыбки не домогаются. Да. А представляешь, когда много воды? Ныряем. Что видишь? Дай. Сейчас, подожди. Давай, Рыба. Меня прям дороги спасают. У меня больше еды.
Лёш, А, как ощущения? ну, и большие щипаются очень сильно. Ой. Прям маленькие еще нормально, а большие очень сильно щипаются. Они волосы мне выдергивают. Они прям, знаешь, как будто открывают. Может, они волосы едят, а не нет. Прикол. Не, кожу тоже едят. Да, падать.